Гаврила Романович Державин властителем и судьям. Восстал Всевышний Бог, да судит земных богов во сонме их. Доколе рек, доколь вам будет щадить неправедных и злых. Ваш долг есть охранять законы, на лица сильных не взирать, без помощи, без обороны сирот и вдов не оставлять. Ваш долг спасать от бед невинных, несчастливым подать покров, от сильных защитить бессильных, исторгнуть бедных из оков. Не слышат, видят и не знают, покрытым здою очиса, злодейство землю сотрясают, неправда зыблет небеса. Цари, я мнил вы боги властны, никто над вами не судья, но вы подобно так же страстны и так же смертны, как и я, и вы подобно так падете, как с древа павший лист падет, и вы подобно так умрете, как ваш последний раб умрет. Восстань же, Боже, Боже правых, мольбе рабов своих внемли, приди, суди, карай лукавых, и будь един царем земли.